25 декабря. Всю неделю стояли морозы 25-градусные. А сегодня у нас с ночи началась метель сильная. Ветер ураганный. Дорожки, тропинки чищу к сараю. Минут за 5-10 все заметает. Все наши животные, козы, куры, утки все закрыты. У всех вкрутил лампочки теплые, инфракрасные. В общем, им тепло. Вот такая у нас сегодня погода. Мне, кстати, нравится, когда вот снег, метель. Пишите в своих комментариях, вам нравится такая погода или нет. Вот такое сегодня 25 декабря.